Опаздываешь. Колесо пробило. Беспилотник над резервацией. Его солнечной батареи хватит на целую ферму. Что ты натворила, Мёрфи? А это ничего плохого. А закон Мёрфи? Ты образованный человек, Куб. И отличный пилот. И инженер. Миру хватает инженеров. И самолетов с телевизорами достаточно. У нас еда заканчивается. Пап, почему меня назвали в честь чего-то плохого? Это не так. А закон Мёрфи? Закон Мёрфи не предвещает беду. Он говорит, что может произойти, то произойдет. Мы должны взглянуть правде в глаза. Никто и ничто в нашей Солнечной системе нас не спасет. Ну, поведайте мне ваш план по спасению мира. Нам не суждено спасти мир. Нам суждено покинуть его. Вас готовили именно для этой миссии. У меня дети, профессор. Ну так идите и спасите их. Ты ведь не знаешь, когда вернешься. Но я вернусь. Мы должны преодолеть границы отведенного нам времени. Мы должны думать не о человеке, но о человечестве. Нам предстоит столкнуться с межзвездными полетами. Мёрф, я люблю тебя. И всегда буду.